Последний школьный звонок прозвенел как-то особенно пронзительно в тот весенний день. Максим помнил это отчетливо, момент, когда все изменилось. Андрей, его лучший друг, сидел за соседней партой, нервно постукивая карандашом по столу. Что-то было не так, но Максим не придал этому значения. Кто же знал, что это будет последний раз, когда он видит своего друга детства? Они дружили с 1 класса. Два неразлучных товарища, которые делили все, от бутербродов на переменах до самых сокровенных тайн. Вместе они построили шалаш в лесу за школой, который стал их секретным убежищем. Там они мечтали о будущем, планировали поступать в один университет, даже придумали, как откроют собственный бизнес после выпуска. В тот день Андрей был странным. Его обычно живые карие глаза казались потухшими, а на лице застыло выражение, которое Максим никогда раньше не видел, смесь страха и решимости. После уроков Андрей попытался что-то сказать, но слова, казалось, застряли у него в горле. «Макс, я», — начал он, но оборвал себя на полуслове. «А, неважно. Увидимся завтра». Но завтра не наступило. Андрей не пришел в школу ни на следующий день, ни через неделю. Его телефон молчал, в социальных сетях ни единой активности. Родители Андрея были в панике, полиция разводила руками. Никаких следов насилия, никаких записок, никаких зацепок. Будто человек растворился в воздухе. Максим помнил бессонные ночи, когда он прокручивал в голове их последний разговор, пытаясь найти подсказку, намек на то, что должно было случиться. Он вспоминал каждую деталь, как дрожали руки Андрея, как он постоянно оглядывался, словно за ним кто-то следил. Но все эти воспоминания были как осколки разбитого зеркала, острые, болезненные, но не складывающиеся в целостную картину. Время шло своим чередом. Максим окончил университет, устроился на работу в IT-компанию, женился на Кате, милой девушке из бухгалтерии. Жизнь текла размеренно и предсказуемо, как и у большинства 30-летних жителей. Но память об Андрее никогда не отпускала его полностью, она была как старый шрам, который ноет перед дождем. Это случилось в обычный вторник. Максим возвращался с работы, думая о предстоящем ужине с тестом, когда заметил знакомую фигуру в толпе. Сердце пропустило удар. Те же русые волосы, та же походка в развалочку. Андрей выглядел почти так же, как 10 лет назад, разве что немного возмужал. «Андрей!» — крикнул Максим, проталкиваясь сквозь толпу. Тот обернулся, и на его лице промелькнуло что-то странное, будто он на долю секунды замешкался, прежде чем узнать старого друга. «Максим!» — произнес он с легкой заминкой. «Вот эта встреча!» Они зашли в ближайшее кафе. Андрей рассказывал о том, как уехал в Европу, спасая семью от долгов, как работал на разных работах, как пытался начать новую жизнь. История звучала гладко, слишком гладко, как будто была отрепетирована заранее. «А помнишь, как мы в 7 классе сбежали с физкультуры и спрятались в библиотеке?» — спросил Максим, пытаясь поймать отблеск тех далеких дней в глазах друга. Андрей улыбнулся, но улыбка не коснулась глаз. «Конечно, помню. Мы сидели там весь урок». Но они не сидели там весь урок. Их поймала библиотекарь через 15 минут и отправила к директору. Это было одно из тех происшествий, которые врезаются в память навсегда. Как мог Андрей забыть такое? С каждой новой встречей подозрения Максима росли. Андрей знал общие факты их дружбы, но путался в деталях. Он мог рассказать о том, как они познакомились в 1 классе, но не помнил имени их первой учительницы. Говорил о совместных походах в кино, но не мог вспомнить их любимый фильм. Однажды Андрей упомянул драку возле школы, ту самую, что произошла в день его исчезновения. «Я видел, как Петров получил по носу», — сказал он как бы между прочим.
Но драка случилась на другом конце города, когда Андрей уже пропал. Максим знал об этом, потому что полиция опрашивала всех участников той потасовки, надеясь найти связь с исчезновением. Вечером того же дня Максим достал старые альбомы. Фотографии рассказывали историю их дружбы. Вот они на школьной экскурсии, вот празднуют день рождения Андрея, вот готовятся к новогоднему концерту. Но чем больше он всматривался в лицо друга на старых снимках, тем сильнее росло ощущение, что человек, с которым он встречается сейчас, другой. Решение пришло неожиданно. После очередной встречи в кафе Максим заметил на диване волос Андрея. Тайный ДНК-тест мог бы подтвердить или опровергнуть его подозрения. Это было неэтично, возможно, даже незаконно, но другого способа узнать правду он не видел. Результаты теста пришли через неделю. Максим открывал конверт дрожащими руками, сравнение с образцом волос из старой расчески Андрея, которую сохранила его мать, показало полное несовпадение. Это был другой человек. Максим назначил встречу в том же кафе. Андрей пришел, как обычно, спокойный, с легкой улыбкой на лице. Но сегодня Максим видел, насколько фальшивая эта улыбка. «Кто ты?» — спросил Максим без предисловий, выкладывая на стол результаты теста. Улыбка медленно сползла с лица собеседника. Он долго молчал, разглядывая бумаги, потом поднял глаза, теперь в них читалось что-то совершенно чужое, нечеловеческое. «Ты умнее, чем я предполагал», — произнес он наконец. Даже голос изменился, стал глубже, увереннее. «Я представитель организации, которая работает над, скажем так, расширением человеческих возможностей. Твой друг Андрей стал частью нашего эксперимента. Что вы с ним сделали?» Максим почувствовал, как к горлу подступает тошнота. «Мы научились извлекать и хранить воспоминания. Переносить их из одного носителя в другой. Андрей был одним из первых успешных доноров. Я получил часть его памяти, чтобы наблюдать за тобой. За мной? Почему? Потому что ты был важен для него. Потому что он что-то знал. Что-то, что мы не смогли найти в его воспоминаниях. Перед уходом Андрей оставил на столе сложенный листок бумаги. Он хотел, чтобы ты это получил. Если сможешь разгадать, возможно, найдешь то, что осталось от твоего друга. На бумаге были написаны координаты и странная последовательность цифр. Максим узнал почерк, это действительно был почерк Андрея, торопливый, немного неряшливый. Послание, оставленное 10 лет назад. Координаты привели его к заброшенному исследовательскому институту на окраине города. Здание стояло в окружении высоких елей, будто прячась от посторонних глаз. На фасаде еще можно было различить следы старой вывески «Институт нейрофизиологических исследований». Максим стоял перед ржавой железной дверью, сжимая в руке бумажку с кодом. 10 лет назад его лучший друг исчез, оставив после себя загадку. Теперь, возможно, пришло время ее разгадать. Он понимал, что за этой дверью может ждать что угодно, ловушка, пустота или ужасающая правда о судьбе друга. Но впервые за 10 лет у него появился шанс узнать, что случилось на самом деле. Максим глубоко вдохнул и потянулся к кодовому замку. Где-то в этом здании могли храниться настоящие воспоминания Андрея, возможно, последнее, что от него осталось. И если существовал хоть малейший шанс спасти друга, Максим должен был его использовать. Цифры на замке начали складываться в последовательность. Каждый щелчок механизма отдавался в ушах громовым раскатом. 5, 3, 8. Замок щелкнул в последний раз, и дверь медленно открылась, впуская Максима в темноту. Он сделал шаг вперед, и дверь захлопнулась за его спиной, отрезая путь к отступлению. Впереди, в глубине коридора, мерцал тусклый свет, приглашая в неизвестность. История только начиналась.